Всем привет! Сегодня мы находимся в жилом комплексе Полярная 25. На данном объекте мы производим монтаж только водоснабжения, так как это пиковская застройка, стояковое отопление, водомерный узел покрыли гидроизоляцией в 2 слоя и установили алюминиевые листы. В дальнейшем разместим здесь водомерный узел, покроем шумоизоляцией стояк канализации и покажем вам, как выполнили разводку в монолитных конструкциях.